себе, да, пизда, Хуй пизда играть. Смотри, я какой стишок знаю. Хуй пизда играли в поезда. Хуй споткнулся и в пизду воткнулся. Ну, буквально, шутка мне очень понравилась, я посмеялась, кстати. Ну, а ты что-нибудь такое пошлое тоже можешь изобразить? Пизда, шире колеса, бедный хуй летал, как пасара воробей. Это ты прямо сейчас вот, да, Это сочинил? хокку, это хокку. Я тебе рассказывала, что я люблю японскую культуру, а хокку, в принципе. Мне очень нравится также аниме, мне очень нравится аниме, Наруто. Мне все нравится. А почему ты помешанная на рэпе, тебя никто не ебет? А как это связано? Понимаешь, в рэпе воспеваются такие жизненные бытовые вещи, как ебля, да, наоборот, как наркотики, как алкоголь для низменных существ, как бы для отсталых, как для отбросов, да, вот рэперы это не Да. такие. А ты умеешь танцевать шаффл? Нет, я не шафл умею танцевать, я умею танцевать тектоник, в принципе, мне очень хорошо получается тектоник. А где посмотреть, как ты танцуешь? Нигде не посмотреть, понимаешь? У меня вообще нигде нет, и я, в принципе... Ну, на YouTube, выложи на YouTube, дай посмотреть. О, боже, блядь. Выложишь? Нет. А я тебе тоже выложу, как я этого лунную походку делаю. Ну, похуй на тебя, в принципе. Ну, заебал, ты небось такая вся пружинистая, молоденькая, сочная. Я люблю смотреть видеоролики на Ютубе, где... Не похуй, что ты там любишь, не похуй, если Где честно. пиздючки Хорошо, продолжай. танцуют... Где пиздючки танцуют шафу. А, я поняла, что это за жанр танца. Ну, я понимаю, для отбросов, в принципе, как рэп-культура, шафл, Ну, хуяху. короче, Для там... долбоебов. Для долбоебов вроде тебя, для долбоебов, которым нравятся малолеточки, для долбоебов, которым нравятся малолеточки, чулочков, которые в светящихся кроссовочках танцуют какую-то залупу. В принципе, я все поняла, сделала выводы о тебе, я еще давно сделала выводы о тебе, в первом твоем пиздеже, который ты там с пизданом, ну, ничего, нашего диалога. Вот и послушай себя, у тебя хоть слов дохуя летит, а Ну, мне похуй, что ты там пиздишь. смысла столько же, если говорить размеренным языком. Ты повычеркивай, посокращай нахер половину слов и получится хуйня. Я тебя поняла, а теперь мне скажу одну важную Ладно, вещь. подожди. Что? Знаешь, есть песенка группы «Братья Улыбайте», называется «Йети». Я знаю песню «Твори добро, твори добро». Так это Шура. А еще знаю песню. Кто? Ты вообще знаешь «Братьев Улыбайте»? Знаешь? Каких братьев? Ну, если ты рэперша невъебенный, Намазовых? Нет, ты да, должна не знаю. Знать мастодонтов российского рэпа. Это Юза, «Братья Улыбайте». Блядь, понимаешь, рэп – это хуйня, рэп – это для отсталых, блядь, вроде тебя. Я еще должна разбираться в сортах этого дерьма, что ли, знать их имена, да и похуй на них. Да ты просто их не слышала, там вообще охуя... Там смысл летит. А, вот такой смысл – пизда, хуй, наркотики, ебаться. Нет, я понимаю, это смысл. Там очень нагружено смыслом. Вот ты сейчас пизданул, у тебя там 5 слов повторяются в твоей речи. А у них каждое слово новое. Ну, например, ты бы в сложные слова, ты отсосешь. А ты сидишь из-под андроида или из-под айфона? Насколько я знаю, у айфона нет такого приложения. Ну, там можно через браузер сидеть. А это что тебе скажет обо мне? Ну, умная ты или глупая? Итак, я сижу не с того и не с другого, но у меня нет айфона, у меня андроид. Ты с компа сидишь? Я не с компа сижу. С ноутбука, да, угадал? Я не с компа, я не с ноутбука, сижу еще в ноутбуке. А? Я не с компа, и не с ноутбука. Еще варианты какие-то имеются или как угодно? Не с компа и с планшета, да, под андроидом. Блять, нахуй ты, я тебя записываю вообще-то, нахуй ты искажаешь голос. Говори внятно, блять, заебало. А то я просмотров не наберу из-за тебя, из-за тупорылый. Давай посмотрим на YouTube, кстати. А? Давай посмотрим, кстати. Вот пизда, а.
Почему ты такая пизда? Почему такой мягкий хохол, в принципе? А ты здесь часто бываешь? Кто не скачет, тот москаль. Бог на тебя. Что, все выдохлось? Скажи быстро-быстро. Шла Саша по шоссе и сосала сушку. Нет. Ни хера ты не умеешь. А ты про амфибрахи ты и не знала, да? Я тебе сказал ям, харе и все, и пиздец. И больше. Ладно, все, я отключаюсь. Пизду тебя, ты избаловалась совсем. Ремня тебе нужен, сыпь.